Ремонт ⁇ дело тонкое. В случае поломки сложной бытовой техники во время гарантийного срока, покупатель имеет право провести бесплатный гарантийный ремонт. В этом случае он должен написать в двух экземплярах заявление или в магазин, или в сервисный центр. В произвольной форме указывайте свои претензии, что не работает, как по вашему представлению выглядит поломка. Обязательно делайте отметку с указанием даты, штампа о приеме этого заявления, потому что может быть так, что этот процесс затянется не на одну неделю, а то и месяцы. У меня сломался телевизор, который вас купила месяц назад. Что мне делать? Мы не ремонтируем телевизоры. Вам необходимо обратиться в наш сервис-центр, который указан в гарантийном талоне, или же написать письменное заявление заявление в наш магазин с указанием причины неполадки. Если же у вас не принимают это заявление, идете на почту и оформляете, желательно отправить его заказным письмом. Это будет вашим документом о том, что вы известили продавца, магазин или сервис-центр о том, что товар неисправен и он должен быть отремонтирован, потому что не исключено, что вам свои права придется отстаивать уже в суде. Но, как правило, эти споры стараются до него не доводить. У меня нет транспорта, чтобы перевести телевизор. Мы пришлем машину вам завтра на дом с 10 до 12. Да, хорошо, я поняла. Если товар весит более 5 килограммов, холодильник, телевизор, магазин или сервисный центр должен за свой счет сам отвести товар на ремонт и его привезти обратно. При сдаче прибора в ремонт в вашем присутствии должны его осмотреть на целостность, наличие пломб, на отсутствие трещин и других повреждений. И это все должно быть отражено в квитанции, которую вам должны выдать. Она не произвольной формы, а специально установленной постановлением Кабинета министров. Квитанция номер 7 «Гарант». В случае, если вы не знаете своих прав или забыли их, в каждом сервисном в центре по вашему требованию вам должны предоставить порядок проведения гарантийного ремонта. Скажите, пожалуйста, а сколько времени займет ремонт? Не более двух недель. В случае, если ремонт производится более 14 дней, у потребителя появляется право на несколько вариантов. Во-первых, на время гарантийного ремонта в фирменном сервис-центре вам должны выдать в пользование аналогичный товар. Но такой бартер возможен не всегда, а лишь в случае, если товар числится в списке обменного фонда. Во-вторых, получить другой аналогичный товар или вам должны возвратить деньги. Я слышала, что на это время вы мне должны предоставить аналогичный телевизор. У нас есть обменный фонд. А вам необходимо написать заявление с указанием модели, которую вы хотите. При себе необходимо иметь техпаспорт на товар, гарантийный талон, чек, паспорт. Предоставить аналог поломавшейся вещи обязаны в течение 7 дней. Но, как правило, если товар есть в наличии, выдают его сразу же. В случае непредоставления товара из обменного фонда каждый день просрочки покупателю выплачивается пеня в размере одного процента от стоимости. Какие документальные подтверждения останутся у меня после окончания гарантийного ремонта? Вам поставят отметки в гарантийном талоне и продлят срок гарантии на время ремонта. Можно безалаберно и безответственно подходить к покупке, например, газовой зажигалки стоимостью 10 гривен. Но когда приобретаются дорогостоящие товары длительного пользования, специалисты по защите прав потребителей советуют быть очень внимательными и подходить к покупке со знанием хотя бы элементарных своих прав. Останнім часом до міського управління надходять численні скарги стосовно гарантійного обслуговування складних побутових товарів. Міське управління отримує численні скарги стосовно того, що продавець відмовляється від гарантійного ремонту та направляє споживача до сервісних центрів. Це омана і порушення прав споживачів. Споживач сам обирає, до кого йому звертатися: до продавця або до гарантійного сервісу. Пам'ятайте, гарантійний термін ремонту. Складає 14 днів, усі інші терміни за погодженням сторін. Якщо споживач не бажає чекати ремонту більше ніж 14 днів, він повинен отримати справку від гарантійного сервісу та надати його продавцю для того, щоб повернути кошти або обміняти на інший товар. Бажаю вам ніколи не ремонтувати свої товари а разі необхідності. Відстоювати свої права як споживача у разі необхідності отримання допомоги. Звертайтесь до міського управління захисту прав споживачів вулиця Високовольтна, 14, 379 08 79.